вы видите, специальная военная операция в разгаре. Все силы приведены в готовность. И сейчас идет активная фаза там, на Украине, перемещение войск. И активная фаза здесь, в Донбассе. Суть ее заключается в том, чтобы сбить со своих позиций вооруженные силы Украины и нацбаты для того, чтобы обезопасить население, которое живет и в Донецке, и в Горловке, и в Ясиноватом. Ну, работа идет. Работа идет, и операция набирает свои нужные темпы.